Буковина под охраной. Все въезды на территорию области укрепили оборонительными блокпостами. Готовятся к возможным провокациям. Там круглосуточно дежурят правоохранители и бойцы народной самообороны. Подробности далее в сюжете. Бетонные плиты, мешки с песком, шлагбаум на въездах в Черновицкую область появились оборонительные блокпосты. Здесь, на Воднестровске, на границе с Винницкой областью, круглосуточно дежурят милиционеры, гаишники и представители самообороны. Осматрюють каждую машину, особенно синагородніми номерами і тонірованими стеклами, іщуть оружие і взривчатку. Поруч розташована ГЕС-1. оце теж є одним із стратегічних об'єктів нашої області. Так що і контроль відповідно за гес 1 вот, и контроль за въездом на территорию Черновецкой области. Дежурят такие отряды посменно, примерно по 10 человек. У правоохранителей боевое оружие, каски и бронежилеты. А вот представители самообороны здесь скорее для массовки. У нас действительно ничего нет. Это обычная форма, и мы стараемся находиться в форме, выглядеть как-то иначе. Мы сняли балаклавы, мы не собираемся ни Таких блокпостов на территории Черновицкой области уже около десятка. На границах с Румынией и Молдовой, а также с соседними областями. Правоохранители отчитываются за два месяца никаких серьезных инцидентов, но в случае чего имеют отработанный план перехвата. Это прилог называется «Кактус». Когда автомобиль наезжает на эти все... Шипы. Вин пробиваю класс. Только в то, что такие сооружения уберегут от возможных провокаций, верят не все. Что он на мое что если будет что серьезный, да. Шесть, пять, семь, восемь, я думаю. Сколько еще такие КПП простоят, ни милиционеры, ни представители самообороны говорить не берутся и уже готовятся к возможным завтрашним провокациям. 9 мая на смену заступит дополнительная группа из афганцев и народных ополченцев. Ольга Поломарюк, Игорь Рига, телеканал Интер, Черновицкая область.